Вот. Ну и еще один из проклятых поэтов, Артюр Рембо, особенно мой любимый, но стихотворение, которое говорит о любви, как о тоске по язычеству. Действительно, мне кажется, в любви проявляется вот наша какая-то тоска по вот этим мутным и тревожным языческим временам. Среди листвы зелено-золотой, листвы, чей контур зыбок, и где спящий скрыт поцелуй, в том быстрый и живой фант, разорвавший вдруг узоры чаще, мелькает и видны глаза и рот, цветы грызет он белыми зубами, сорвался смех с пурпурных губ, и вот слышны его раскаты за ветвями. Когда же фавн, как белка, убежал, на листьях оставался смех дрожащий, и снегирем напуган чуть дрожал зеленый поцелуй безмолвной чащи.